Итак, всем привет, дорогие друзья! Сегодня я покажу, как создать Kiwi кошелек. Первое, пишем Kiwi. Все, сходим в Kiwi. Там. Извините. Выходим, да. Заходим и вот видим. Экран. Здесь Kiwi создавать. Здесь пишите ваш номер телефона, нажимаете создать кошелек. И здесь номер мобильного телефона. Вводите цифры. Согласен, вам приходит. Давайте вот так вот. Вам приходит на телефон. Вам приходит на телефон. Код. И вводите пароль. Вводите сколько месяцев. Вводите код, который. И все, ваше Kiwi готово. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Пока.